Здравствуйте, дорогие друзья! Вы на видеоканале фабрики Luxfire. Сегодня я расскажу вам о бестселлере биокамине Luxfire Kent 3XS. Меня зовут Андрей Васильев. Далее подробно. Это универсальный биокамин. В ширину он 1,420 м, высотой 480 мм, а глубина встройки 142 мм. Он универсальный, его можно повесить на стену, как вы видите, или встроить в нишу. Это очень удобно. В данной комплектации мы укомплектовали его стимолитом. Зеркальное закаленное стекло, которое создает эффект двойного отражения огня. Стимолитом этот биокамин комплектуется отдельно. В комплект также этого биокамина входит топливный блок 750 XS, который работает в среднем от 3 часов. Заправляется он на 1,5 литра и средний расход топлива 500 мл в час. Для подвеса этого биокамина имеются специальные кронштейны, они видны. Также толщина этих кронштейнов учитывается, если вы встраиваете этот биокамин в нишу. Как вы видите, комплектуется он объемной рамкой, она придает брутальность. Черный такой мощный биокамин для установки в помещении от 30 квадратных метров. Не забудьте, это биокамин Luxfire. Надежность, качество и стиль. Комплектуется этот биокамин защитным стеклом. Да, ну производительный биокамин. Практически никакого обслуживания не надо. Он тепло дает, ну даже. Ну, естественно, то есть, если руку поднести, ну поднеси руку просто, возьми, поднеси, здесь ничего такого. Это настоящий огонь. Здесь вот в данном случае он укомплектован стимолитом. Это закаленное стекло, зеркальное, вот оно, видишь, создает двойной эффект огня. Вы сами себя отражаете. Надо брать. Нет, серьезно, а если на съемной хате живешь, он может с собой потом забрать? Конечно. Его же, если взять так уж серьезно, уже два дюбеля на стену, лучше 4, конечно, вешается. Есть меньший вариант. Это Есть... вот это вместе вот все, да? Не, зачем? Это просто как вот металлический. Вот есть средний вариант, Kent 2, а сзади у вас он встроенный просто. А он газ дает, что? Нет, это биотопливо, спирт. И надолго хватает его? Ну вот этот биокамин будет работать 3 часа. 1,5 литра, 1,5 литра заливаешь, и будет 3 часа работать. 500 рублей стоит, 500 рублей, 3 пиццы. Вот сзади вот маленький вариант, Kent 1. Он меньше расходует. Он меньше, конечно, да, он и меньшей площади можно установить, от 18 квадратных метров. Диван, диван как реквизит салона. Подведем краткий итог об этом биокамине. Он широкий, 1420 мм в ширину. Его можно повесить на стену или встроить в нишу. Его высота 480 мм, глубина встройки 142 мм. Он очень стильный и солидный. Подробные характеристики об этом биокамине смотрите на сайте luxfire.ru, приобретайте у наших дилеров. Я вам говорю до свидания, до новых встреч. С вами был Андрей Васильев.